Всем привет, дорогие друзья, у меня такая новость, очень новая. Ставьте лайки, заходим в на наш Google Chrome. И такую новость вы сейчас вы услышите, дорогие друзья. Да-да, вы -да, лайк лепите тоже на данную новость. Ну как Google Chrome загружает, как обычно, у нас. Как Так далее. Ну, дорогие друзья, стоит лепить лайк. Так, и первый сайт. Так, первый сайт. Так, и что будет вы сейчас узнаете в данном е, е, сайте. Первом сайт. Нажмам на первый сайт. Представлю смартфон Vivo X200S с чипом Dimensity плюс и экраном до 14500 нет. Vivo Vivo представила свой новый флангский смартфон X200s. оснащено только что анонсированный процессором MediaTek Dimensity 940. Плюс. Так, поехали. Ставьте лайк. BioWay X200S имеет 6,67 дюйма OLED дисплей. За за расширение 1,5K 2800 x 1260 пикселей. Что им 1200. 1200 герц широтно импульсной модуляции и 2000 и сколько это будет? 2160 Hz и что 4500 нит. X200S один из первых смартфонов на базе Mediatek Dimensity 904 Plus. Это разгоненная версия Dimensity 940, обеспечивающаяся прирост производительности в задачах АИ и будущее иметь курс интеллект и так далее, тут Viva x две их X200S И агент -а AI до 20% в паре с чипом используется будущий дмин 400 плюс неплохо и он неплохой будет вивай x 200 s и разверсии 300 четыре будет еще идут Задача еба искусственный агентик, агентик називається, а агентик называется. АИ до 200% у пари чипа или как и чипом использую я оперативную память ПЗР АПДР Х5 и охране, у ЕС4К1 конфигурации памяти вплоть до 16 ГБ 1 ТБ ПЗУ памяти нужно больше. 512 байт или 512 25 ГБ или 128 бабь. чтобы и раскачивать, мясо скачивать, раскачивать, снимать фото и видео, и скачивать музыку фото. И что так далее? Ну я э, тоже расскажу, но вы хотите знать, смартфон получил емкость, аккумулятор емкостью 6, 200 матч аккумулятор, чтобы долго хватило, с поддержкой проводной зарядкой. Мощью 90 ватт, беспроводная 40 ватт. У новинки основная камера состоит из главного 50мп датчика Sony IMX921 с оптической стабилизацией. 50мп ультрашироконный будет камера датчика Samsung Gen1, 50мп перескопа будет объектив Sony IMX862. з екранним з оптичним зумом. OIS фронтальна камера з тертівами P Samsung S5 KK S5 S5 KK І спеціальні характеристики Vivo X200S управляється з Android 15 оболочкою. Неплохо буде нова оболочка Android 15 версії. І з оболочкою одрізнює S5 буде вже. Під екраном розположений ультразвуковий сканер. Отпечатку от пальця. У новинки є двойний при...

Гран смартфон выпущен в Светах. Лига Вот Purple, White, Black. Стоимость стартует от доллара 575, ладно. Код Био вам стоит отметить и знать, что Био смартфон будет топовым за свою историю, ладно. Представим смартфон био X200 с чипом Dement 9400 плюс и экрана до 45 нит. Код Биво представил свой новый фармерский смартфон Vivo X200 S, совершенно только анонсирован, только анонсирован, нам говорят. Процессор Мейтек Dimensity 9400 плюс, ладно. Такой вам Vivo Y понравится, такой вот Vivo неплохой смартфон. И неплохой аппарат камеры такой будет, э, круглой шайбой и так далее. Дорогие друзья, стоит отметить лайком. И данный э, видео вам тоже понравится. этот э, характеристики данного смартфона Vivo. Есть сейчас и, Vivo X200 Ultra, но я рассказал про Vivo X200S. Будете знать, что смартфон Vivo X200 неплохой. вот такой вот, э, смартфон, который вам тоже подойдет и понравится. Дорогие друзья, влепите лайк like. на данный видео.